Наташа, надо сделать новое селфи. Может, хоть кто-то напишет, да? И книжки пора начать читать. Умные. Ой. Купи мне когтеточку, Наташа. Женихи любят богатых. Когда зарплата? Я свяжу тебе новый ковер. Ты не в тренде. Пора делать ремонт. Я все равно его порву. Наташа! Он не модный? Ты в этом никуда не пойдешь. Где шпильки? Диван не мягкий, Наташа. Ты не найдешь мужа с таким диваном.